какой божественный океан. А у нас сегодня, мои драгоценные, очередная таро-медитация. После плавания, как обычно, Катюшка достает свои драгоценные карты, с которыми путешествует по всему миру. Ну и, конечно же, аромамасла для того, чтобы усилить свое эфирное поле. Ну что ж, ваше здоровье. Итак, какую карту мы сегодня вытянем? Да вот возьму ту, которая на меня смотрит. Итак, зеленый цвет анахаты чакры, сердечный, отношений. За что у нас отвечает сердце? За любовь. А карта gratitude, благодарность, которая идет из сердца. Я предлагаю вам проанализировать себя в теле, поблагодарить свое тело за то, что оно такое уникальное, такое сильное, такое красивое и служит вам. Поблагодарить отношения, которые есть в текущем дне вашей жизни, и даже если они тяжелые, сложные и, может быть, дискомфортные, в любом случае, поблагодарите свою судьбу за эти отношения и за те уроки, которые вы выносите через эти отношения. Поблагодарите общество, в котором вы живете, и вас созидает это общество. Найдите в этом обществе преимущество и благость, которая извлекается вами, и еще раз поблагодарите. Поблагодарите страну за то, что она вас принимает и дает вам огромные возможности. Поблагодарите Вселенную за то, что она вас так любит и даровала вам такую прекрасную жизнь, такое прекрасное кармическое воплощение. Сделайте глубокий вдох, выберите свое любимое аромамасло. Насладитесь этим. Я люблю делать бленды, потому что в каждом... Боже, это мое любимое. В каждом есть что-то свое. Еще раз посмотрите на эту карту, на эту мандалу. Чтобы помочь телу наполниться состоянием gratitude, благодарности, сделайте фейс-йогу, нанесите немножко масла и легкими растираниями поработайте немножечко со своим кожным покровом, напитайте его маслом, теми витаминами, которые оно содержит, аминокислотами, витамин Е. Вот так. Немножко повзаимодействуйте с лицом, лобные доли. Вот так, хорошо. Пусть лицо ваше тоже насладится касанием. Друзья, gratitude всегда ваша. А как вы наполняетесь? Расскажите, как вы наполняетесь. Всех люблю. Делюсь с вами частичкой этого божественного неба.